Я на выбираю, а все Так, Алексей, ну покажите жилеты, чтобы мы показали ребятам, в чем особенность. Производство Польши очень удобное на распределение веса. Хоть он вес его 12,5 килограмм, здесь э, разгрузка можно для запасных магазинов Подойдите ближе, Две пластины спереди и сзади Держат до 7,62 Миллиметра вида оружия Здесь что самое замечательное Защита паха Защита спины боковая Сзади можно цеплять Еще человека Это Плечи то, что отличает от нашей бронежилетов. И очень удобно распределение по весу, потому что нужно... Здесь кевлар все идет, да? да? и две пластины. Две еще пластины металлические вставлены. Пятого класса защита. Каска. Это... Каска Келларова. кевларова, это второй, второй, третий класс, защиты. Тоже очень удобно. Ну, как бы... Шапочка, да, так Да, И Волоклава еще что-то... Которые ну, послабее будут меняться на эти. Их закуплено пока первая партия 6000 6 тысяч касок, 2 тысячи жилетов. А затем это будет сделано для всех подразделений. В том числе для подразделений милиции, которые привлекаются время от времени. Так? Это тоже будет сделано. Но нацгвардия будет обеспечена в первую очередь.